Gunarani,
Chana Chit Ushma Paya Gunarani Ushma Paya Gunarani Chana Chit Ushma Paya Gunarani Chana Chit Ushma Paya Tachoba Tachoba Vishpur Vishpurjita Vishpurjita Manasaya Manasaya Tachoba Vishpurjita Manasaya Tachishpayurjita Tachoba Vishpurjita Manasaya Tachoba Vishpurjita Tachoba Vishpurjita Manasaya Tachoba Vishpurjita Manasaya Tachoba Vishpurjita Manasaya Naiskarmya Naiskarmya Bhavena Bhavena Vishvarjita Gama Vishvarjita Gama Naiskarmya Bhavena Vishvarjita Gama Naiskarmya Naiskarmya Bhavena Vishvarjita Gama Naiskarmya Bhavena Naiskarmya Bhavena Vishvarjita Gama Naiskarmya Bhavena Vishvarjita Gama Swayam Swayam Prakashaya Prakashaya Namas Namas Karomi Karomi Swayam Prakashaya Namaskaromi Swayam Prakashaya Namaskaromi Swayam Prakashaya Namaskaromi Swayam Prakashaya Namaskaromi Gunarani Chana Chid Ushma Paya Gunarani Chid Ushma Paya Gunarani Chana Chit Ushma Paya Gunarani Chana Chit Ushma Paya Tachyova Vishpurjita Manasaya Tachyova Vishpurjita Manasaya Naiskarmya Bhavena Vishvarjita Gama Naiskarmya Bhavena Vishvarjita Gama Swayam Prakashaya Namaskaromi Swayam Prakashaya Namaskaromi Guna Guna Тремя гунами материальной природы Саттва, Раджас и Тамас Тремя гунами материальной природы Саттва, Раджас и Тамас Арани Арани Дерево Арани Дерево Арани Чанна Чанна Покрыто Покрыто Чит Чит Знание Знание Ушмапая Ушмапая Под ним, который является огнем Под ним, который является огнем Таткшобха Таткшобха Влияние гун материальной природы Влияние гун материальной природы Вишпурджита Вишпурджита Снаружи Снаружи Манасая Манасая Под ним, который является умом. Под ним, который является умом. Наишкармья Бхавена. Наишкармья Бхавена. Поскольку находится на уровне духовного понимания. Поскольку находится на уровне духовного понимания. Виварджита. Виварджита. В тех, кто отбросил. В тех, кто отбросил. Агама. Агама. Ведические принципы. Ведические принципы. Своям. Своям. Лично. Лично. Прокашая, Прокашая, под ним, который проявлен. Под ним, который проявлен. Намакароми. Намакароми. Я приношу мои почтительные поклоны. Я приношу мои почтительные поклоны. Перевод. My Lord, as the fire in Arani wood is covered. You and your unlimited knowledge are covered by the material modes of nature. Your mind, however, is not attentive to the activities of the modes of nature.
Those who are advanced in spiritual knowledge are not subject to the regulative principles directed in Vedic literature. Because such advanced souls are transcendental, you personally appear in their pure minds. Therefore, I offer my respectful obeisances unto you. Перевод. Мой Господь, как огонь в дощечках Арани скрыт, ты и твое беспричинное знание скрыто гунами материальной природы. Твой ум, однако, не привлекается деятельностью гун природы. Те, кто продвинут в духовном знании, не находятся под влиянием регулирующих принципов, упомянутых в ведической литературе. Поскольку такие возвышенные души трансцендентны, ты лично появляешься в их чистых умах. Поэтому я приношу мои почтительные поклоны тебе. Purport by Srila Prabhupada. In Bhagavad Gita 10.11 it is said, Teshami Vanu Kamparta Mahama Jnana Jankamaha Nashyami Atma Bhavas Do Jnana Ipena Bhashvataha. For a devotee who has taken the lotus feet of the Lord within his heart, the Lord gives spiritual enlightenment known as Jnana Deepa by special mercy from within. This Jnana Deepa is compared to the fire hidden within Arani wood. To perform fire sacrifices, great sages previously did not ignite a fire directly. The fire would be invoked from Arani wood. Similarly, all living entities are covered by the modes of material nature, and the fire of knowledge can be ignited only by the Supreme Personality of Godhead, when he takes him within one's heart. Savaimana Krishna Pararavinda Yoy. If one takes seriously the lotus feet of Krishna, who is seated within one's heart, the Lord eradicates all ignorance. By the torch of knowledge, one immediately understands everything properly by the special mercy of the Supreme Lord, and become self-realized. In other words, although a devotee may externally not be very well educated, because of his devotional service, the Supreme Personality of Godhead gives him enlightenment from within. If the Lord gives enlightenment from within, how can one be in ignorance? Therefore, the allegation of the Mayavadis that the devotional path is for the unintelligent or uneducated is untrue. Yasti bhaktir bhagavati akinchana sarvaya gunais tatra samaste suraha. If one becomes a non-alike devotee of the Supreme Lord, he automatically manifests all good qualities. Such a devotee is above the instruction of the Vedas. He is a paramahansa. Even without going through the Vedic literature, a devotee becomes pure and enlightened by the mercy of the Lord. Therefore, my Lord, the devotee says, I offer my respectful obeisances unto you. Комментарий Шрилы Прабхупады. В Бхагавад-гите 10.11 говорится, Тешама вану кампартхам ахама гьяна джамтама нашаям ятма бхавасто гьяна дипина басвата. Для преданных, которые приняли лотосные стопы Господа внутри своего сердца, Господь дает духовное знание, называемое гьяна-дипа, благодаря специальной, благодаря особой милости изнутри. Такая гьяна-дипа сравнивается с огнем, скрытым в дощечках Арани. Чтобы совершать огненное жертвоприношение, великие мудрецы ранее не зажигали огонь непосредственно. Огонь извлекался из дощечек Арани. Точно так же все живые существа покрыты гунами материальной природы, и огонь знания может быть извлечен из них только по милости Верховной Личности Бога, который открывает это знание изнутри сердца. Савайманна Кришна Падаравиндайо. Если человек принимает искренне лотосные стопы Кришны, которые находятся внутри сердца каждого живого существа, Господь устраняет все невежество. Факелом знания такой человек немедленно постигает все
правильном свете, благодаря особой милости Верховной Личности Бога, и становится самосознавшей душой. Другими словами, хотя преданный может внешне не быть очень образованным, поскольку его преданное служение Верховной Личности Бога дает ему... Другими словами, хотя преданный может не быть внешне особо очень сильно образованным, а вследствие своего преданного служения Верховной Личности Бога, он просветляется изнутри. Если Господь дает просветление изнутри, как он сам может быть в невежестве? Поэтому доводы Майявади о том, что путь преданного служения для неразумных или необразованных является ложным. Ясьясти бхактир бхагавати акинчана сарвай гунас татра самасадай сура. Если человек становится беспримесным преданным Верховной Личности Бога, он автоматически проявляет все хорошие качества. Такой преданный становится выше наставлений ведической литературы. Он становится парамахамсой. Даже без следования ведическим обрядам преданный становится чистым и просветленным по милости Господа. Поэтому, мой Господь, говорит преданный, я выражаю тебе свои почтительные поклоны. Ома Гьяна Пимарандасия Гранджана Шалакая Шакшурунинандамина Тасмаши Гурадаримаха Ванчакаупада Рубьяща Крипа Синдурла Эвача Патита Нам Правами Гео Вайшна Вильо Намонимаха Чай Ши Вишна Чайтанья Прабу Нитянанда Ши Адвайта Гададхара Шивасади Гора Бхакта Вринда Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're hearing these beautiful prayers offered by Gajendra to the Lord Vishnu. Итак, мы продолжаем слушать удивительные молитвы слона Гаджендры, обращенные к Господу Вишну. Gajendra is an example of a devotee in distress who surrenders himself to the Lord. Гаджендра является собой пример преданного, попавшего в беду и обращающегося за помощью к Верховному Господу. No, he's not a pure devotee. He's a sakama devotee. He has some material desire. Он не чистый преданный. Он сакама преданный, то есть преданный, имеющий материальные желания. Who doesn't have material desires? We all have material desires. А у кого нет материальных желаний? У всех у нас они есть. And the proper way to fulfill our material desires is by invoking the mercy of the Lord. И правильно исполнить материальные желания можно, вовлекаясь в преданное служение Господу. So Gajendra, although he's in the body of an elephant, somehow, because of his previous life, he was able to remember a prayer which he had memorized. И хотя Гаджендра в этой жизни имеет тело слона, благодаря своей прошлой жизни он может помнить такие удивительные молитвы. Reciting prayers is something which we need to cultivate in our Krishna consciousness movement. We also like to recite prayers. Вознесение молитв — это то, что мы должны практиковать в преданном служении и в движении сознания Кришны. Мы делаем это, возносим молитву Господу. Offering prayers is one of the processes, one of the 9 processes of devotional service. Вознесение молитв — это один из 9 процессов преданного служения. In some parts of the world, the devotees they have a regular program every morning to recite various prayers from the scriptures. В разных частях мира у некоторых преданных есть программы, в которых они постоянно возносят различные молитвы Господу. One country which I visit sometimes in the Middle East, there's an island called Bahrain, and there's a number of Indian people who work there, and they have their center. They meet they every morning. They will recite various prayers from the scriptures. Одна из стран, которую я посещаю периодически, это государство Бахрейн, которое находится на Ближнем Востоке, и там живет и работает определенная часть индусов, индийская община, и вот они каждое утро начинают с того, что возносят различные молитвы Господу. Like prayers by Queen Kunti, prayers of Prahlad Maharaj to Nrisimhadev, and here this morning we're hearing Gajendra's prayers.
Они поют молитвы, например, царицы Кунти, молитвы Прахлады Махараджа, и вот молитвы Гаджендры, которые мы сегодня читаем. Bhagavatam is full of many wonderful prayers offered by wonderful devotees. Бхагаватам полон различных прекрасных молитв, которые произнесли удивительные преданные Господа. And all of these prayers are there. They're showing us how devotees pray to the Lord. What should be the mood? How to address the Lord? Эти молитвы учат нас, в каком настроении должен находиться преданный, как он должен обращаться к Верховному Господу. As devotees, we have to cultivate this prayerful attitude, constant prayer. Of course, one prayer which we constantly recite is the Hare Krishna mantra. И как преданные мы должны практиковать, развивать в себе молитвенное настроение и повторять разные молитвы. Конечно, одна из главных молитв является Хари Кришна мантра. In the Nectar of Devotion, Srila Prabhupada writes that one whose lips are always decorated with prayers to the Supreme Lord is always given respect by saintly persons, and such persons are worshipable by the demigods. В «Нектаре преданности» Шрила Прабхупада пишет: «Тот, чьи уста всегда украшены молитвами к Господу, особо почитаем святыми личностями, и ему поклоняются даже полубоги». And we see Prabhupada also, he wrote a prayer also when he arrived in the Boston Harbor, praying at the lotus feet of Krishna. И мы видим, как сам Шрила Прабхупада написал чудесную молитву, когда прибыл в гавань Бостона. Он написал молитву, которая называется «Молитва лотосным стопам Кришны». Praise to Krishna that I don't know why you brought me to this place, but I know you have some reason to bring me here, otherwise why would I be here? В которую он молится, вопрошая: я не знаю, зачем ты меня привел в это ужасное место и какая причина, чтобы я находился здесь. And then he says, now please make me dance. И он дальше молится: пожалуйста, заставь меня танцевать. So Prabhupada's prayerful mood was revealed to us in those kind of writings. И в этом в этой молитве открывается особое молитвенное настроение Шрилы Прабхупады. We have the prayers of Akrura. Also, Akrura was sent by Kamsa to bring Krishna and Balaram from Vrindavan to Mathura. Также есть молитвы Акруры. Акрура был послан Камсой, чтобы он забрал Кришну и Баларама в Матхуру из Вриндавана. And we see how Akrura entered Vrindavan in that mood, fully absorbed in Krishna. И мы видим, как Акрура, можно видеть, как Акрура, прибыв во Вриндаван, пытался всюду увидеть Кришну. When he saw the footprints of Krishna in the ground of Vrindavan, then he rolled in the dust. When he saw the footprints of Krishna, и когда он увидел отпечатки лотосных стоп Кришны повсюду во Вриндаване, он стал кататься в этой пыли. And later on, when he was bringing Krishna and Balaram back out of Vrindavan on the way to Mathura, Krishna and Balaram stopped to take a bath. И по пути, когда они ехали из Вриндавана в Матхуру, они совершили остановку, и Кришна Баларам принимали омовение. And Akrura was waiting for them, and then when Krishna and Balaram came back, while they were taking the bath, Akrura had a vision of the spiritual world and all the great personalities worshiping Krishna and Balaram. И когда они вернулись после омовения, Акрура, который ожидал их, вдруг увидел проявленный духовный мир, и он увидел, как великие личности поклоняются Кришне Баларам. Krishna Balaram came back and they said to Akrura, they said, have you seen something wonderful? You look like, you know, what happened? Did you see something wonderful? Кришна Баларам спросили Арджуна, спросили Акруру: ты так выглядишь таким счастливым, у тебя на лице такие удивительные эмоции проявляются, ты что, увидел что-то чудесное? And Akrura said, when we have seen you, Lord Krishna, and Balaram, when we have seen your great personalities, then there's nothing more wonderful. И Акрура ответил: когда я вижу таких удивительных личностей, как ты и Баларама, нет ничего чудесного более, что можно было бы видеть.
So Akrura, he is our example of a person who achieved perfection just by offering prayers to the Lord. И Акрура достиг совершенства в преданном служении как раз с вознесением молитв Господа. And here we see in this verse Gajendra is praying. He said that it's not a question of academic understanding. It's not material. The process of understanding or realizing the Lord is not material. It's fully transcendental. И здесь в этом стихе Гаджендра молится Господу и говорит о том, что процесс постижения Верховного Господа не является академическим путем, путем какого-то механического знания. Everything is possible by the mercy of Krishna and Guru. Все становится возможным только по милости Кришны и Гуру. Just like we say, mukam karoti vachalam pangam langayate girim yat kripatam aham bande Sri Gurum Dhimatai. By the mercy of the spiritual master, the lame man can cross mountains, a dumb man can recite poetry, a blind man can see the stars. Как гласит эта известная молитва о том, что по милости гуру хромой может перейти горы, немой может заговорить изысканными стихами, а слепой может увидеть звезды. So, Prabhupada quotes from Bhagavad Gita, Tesham Satata Yutanam, that those who are constantly devoted, I give the understanding, Krishna himself in the heart reveals everything. И Прабхупада в комментарии цитирует этот стих из Бхагавад-гиты, который гласит о том, что по милости Верховного Господа знание открывается в сердце преданного, который служит Господу. Смысл этого в том, что дивья гьяна не является плодом академического образования или какого-то очень хорошего материального разума или какого-то очень такого обучения обычного. That even an uneducated person they can realize all the conclusions of the Vedic scriptures by the grace of the Lord. Даже не очень образованный человек может по милости Верховного Господа понять принцип всех ведических писаний. We have examples. Gaur Kishore Das Babaji Maharaj said he could hardly write. He was illiterate, but he knew all the conclusions of the Vedic scriptures. Ярким примером может быть Гаур Кишор Дас Бабаджи, который даже не мог подписаться, он не был неграмотен, и тем не менее он в совершенстве знал все выводы священных писаний, ведических писаний. He was the spiritual master of Bhaktisiddhanta Saraswati, who was a great scholar. И он был духовным учителем Бхактисиддханта Сарасвати, который являлся величайшим ученым. But he himself was not a learned person. He could hardly write. Но при этом он был необразованным с материальной точки зрения человеком и не мог даже поставить подпись. But he was not in any ignorance about the conclusions of the scripture. И в то же время у него не было и намека на невежество в понимании ведической веры. Everything was revealed to him by the grace of the Lord in the heart. Все открылось ему из сердца по милости Верховного Господа. Srila Prabhupada told us, he said, you can bring anyone to me and I will defeat them. Srila Prabhupada часто говорил, приведите ко мне любого ученого, я разобью его доводы. He said, Krishna will give me the knowledge in the heart. Кришна дает мне знание из сердца. Everything comes by the grace of Krishna, not by our own endeavor. Все приходит лишь по милости Кришны, а не благодаря нашим собственным усилиям. And sometimes we see devotees come to Krishna consciousness, and they have some. It seems like they're very materially qualified, but when they come to Krishna consciousness, they find that it's not quite. It's different from the material world. Часто бывает преданное служение приходят люди внешне, материально, очень образованные, у них есть какие-то материальные возможности, но это все отличается от духовной квалификации. Yeah, there was one devotee one time, I remember one time in USA, there was one devotee came, and he had been a salesman, and he was a top salesman, he was really a good salesman, you know, going door to door, selling so many different things, he'd been selling, you know,
water purifiers and oil paintings and things like this. Я помню, как давно еще, когда я был в США, к нам присоединился один человек, который был внешне, материально очень хороший продавец. Он мог продавать, ходя от двери к двери, все что угодно, начиная от очистителя воды и заканчивая картинами. So we were thinking, wow, he will be a great devotee, a great Sankirtan devotee. We'll put him on book distribution, he'll distribute so many books. И мы думали, что этот человек станет очень успешным преданным, он будет заниматься санкиртаной, будет распространять тонны книг. The leaders were thinking, yeah, he's really good. We get someone like him to be a devotee, he can really distribute books. И лидеры думали, что как только он станет преданным, это будет мощный распространитель книг. But when he went on book distribution, you know, he couldn't do it. He couldn't get people to take books. Но когда он реально вышел на распространение книг, он не мог людям продать книг. Before, as a karmi, you know, he was selling everything. He was really successful. Everybody would give him, you know, buy from him. But when he became a devotee and tried to distribute Krishna consciousness, he just couldn't do it. А когда он был в материальной жизни, занимался материальной деятельностью, люди легко платили ему, он продавал все что угодно. Но когда он пришел в сознание Кришны, у него не получалось дать им сознание Кришны, дать им книги. This happens many times. We get people, you know, in the material world, they're big managers, they've got really good jobs at big companies. И так было часто, неоднократно, когда приходили из материального мира в сознание Кришны люди, которые были внешне очень успешны, они были менеджеры, очень успешные бизнесмены или руководители каких-то крупных компаний. And they come to Krishna consciousness and they put in a big position and, you know, they're just hopeless and everything just falls apart, nobody's happy. Но потом, когда они начинали заниматься преданным служением, то так гладко все не шло, случались какие-то проблемы, им не удавалось так успешно действовать, и люди были несчастны, преданные были несчастны. Everybody, all the devotees are just complaining about this manager. He's supposed to be the big manager, but he's not happy. Nobody's happy with him. Когда такой человек становился управляющим, менеджером, каким-то лидером, через некоторое время все преданные начинали жаловаться на него, поскольку они не были счастливы таким управлением. Because Krishna consciousness is not a material process, it doesn't depend on any material qualification. Поскольку сознание Кришны не зависит от чего-то материального, это не материальный процесс, и он не зависит от материальной квалификации. Everything depends on our mood of submission and surrender to the Supreme Lord. Он зависит лишь от нашего настроения, смирения и предания Верховной Личности Бога. And we need also the grace of the Lord, that Krishna has to want this to happen. He has to empower us to do certain things. И только лишь если Кришна хочет, чтобы что-то случилось, он наделит нас соответствующей силой и сделать это. Krishna, Prabhupada wrote to one devotee, he was telling him, you should always know Krishna has some plan for you. Прабхупада написал однажды одному преданному в письме, ты должен знать, что Кришна на тебя имеет особый план. For all of us, Krishna has a plan, you know, and he's put us in different situations, and it's all part of the learning experience. Будьте уверены, что для каждого из нас у Кришны есть свой план, и он ставит нас в определенной ситуации, чтобы мы обрели опыт. One of the symptoms of surrender is to have no desire other than the desire of Krishna. Один из принципов шаранагати, один из принципов предания – это не иметь никаких желаний, отличных от желаний Господа. So devotee will surrender to Krishna. What is Krishna's plan for me? What does Krishna want me to do? Так преданный предается Господу. Какой у Кришны план? Что Кришна хочет, чтобы я сделал? Not just what I want to do, but what does Krishna want me to do? Не то, что я хочу сделать это, а что Кришна хочет, чтобы я сделал. So when we're put into this kind of condition, this is surrender, this kind of helplessness. Если мы ставим себя в такие условия, то это вот как раз настроение беспомощности. Of course, Gajendra is helpless. He's in a helpless condition. Так же, как вот Гаджендра, сейчас он находится в беспомощной ситуации, в беспомощном положении.
Can you imagine? His food is stuck in the mouth of a crocodile. Представьте, у него нога зажата в пасти крокодила. And he's fighting with this crocodile for many, many years. И он пытался сражаться с этим крокодилом много-много лет. What a helpless situation. No way to get free. Насколько же эта ситуация беспомощна, у него нет никаких шансов спастись. So we're all in similar situations. We're put into distressing conditions. It's practically impossible to get free. Мы также находимся в таком же беспомощном положении, мы обусловлены, нет никакой возможности освободиться. We have to appreciate our helpless condition. Мы должны ценить это беспомощное положение. We have to just simply surrender to Krishna. Так нам будет легко и легко предаться Кришне. As Prabhupada says, for the self-realized souls, there's no rules and regulations. И здесь говорится, что для самосознавшей души нет правил и предписаний. The self-realized souls are transcendental to all the rules and regulations. Самоосознавшие себя души трансцендентны ко всем правилам и предписаниям. There's an interesting example of this in Chaitanya Charitamrita. В Чайтанья Чаритамрите есть очень интересный пример в связи с этим. We see also in Nectar of Instruction, Rupa Goswami describes six things which destroy devotional service. В Нектаре наставлений Шрила Рупа Госвами описывает шесть вещей, которые разрушают преданное служение. He talks about Nayamagraha. Там говорится о Нияма-аграхе. Nayamagraha means one who is too much attached to the rules and regulations, and one who is neglectful of the rules and regulations. Both kinds of people, they don't make spiritual advance. У этого слова Нияма-аграха есть два значения. С одной стороны, это те, кто слишком привязан к правилам и предписаниям вед. С другой стороны, это те, кто полностью отвергает правила и предписания вед. Ни те, ни другие не достигнут успеха на пути преданного служения. Okay, if we're neglectful of the rules and regulations, we can understand that's dangerous. But being too much attached to rules and regulations, how can that be dangerous? Мы знаем, что отвергая правила и предписания ведической литературы, мы находимся в опасном положении. Но также следует помнить, что будучи слишком привязанным к правилам и предписаниям, это тоже опасное положение. We have to understand there are higher principles than just simply rules and regulations. Мы должны понимать высший принцип, на основе которого строятся все эти правила и предписания. So I was saying in Chaitanya Charitamrita, there's a nice example. Как я уже сказал, в Чайтанья Чаритамрите есть очень интересный пример. One example is Govinda is serving Lord Chaitanya Mahaprabhu. У Господа Чайтанья Махапрабху был слуга Говинда. And his service was to give Lord Chaitanya massage. Его служением было делать массаж для Господа Чайтанья. But on one particular day, Govinda could not get into the room where Lord Chaitanya was. The doorway was blocked. Lord Chaitanya was lying in front of the doorway. И однажды, когда Говинда зашел, чтобы сделать массаж Господу Чайтанье, он увидел, что дверь перегорожена телом Господа Чайтанье. Господь Чайтанье лежал прямо перед входом на полу. So he wanted Lord Chaitanya to move. But Lord Chaitanya said, no, I can't move. И он попытался как-то передвинуть тело Господа Чайтанья, потому что он не мог войти. Но Господь Чайтанья сказал, я не могу пошевелиться, я очень устал. So, Govinda said, I want to give you massage. So, he stepped over the body of Lord Chaitanya and massaged him. Но тогда Говинда сказал, но мне нужно сделать тебе массаж, Господь Чайтанья. Тогда ему пришлось переступить через тело Господа Чайтанья, чтобы сделать ему массаж. Then after the massage, then Lord Chaitanya went to sleep, and he woke up after some time, and he saw Govinda was still sitting there. Во время массажа Господь Чайтанья уснул, и потом, когда проснулся, он увидел, что Говинда все еще продолжает сидеть возле него. And Lord Chaitanya was surprised. He said, "You haven't gone to take your prasadam. Why didn't you go and take prasadam? Why are you still sitting here?"
И Господь Чайта не удивился, а почему ты не идешь кушать просад, почему ты по-прежнему продолжаешь сидеть здесь? И Говинда сказал, я же не могу через тебя переступить. Господь Чайтанья сказал, что-то непонятно. Ты же переступил через меня, когда ты пришел делать массаж. Почему ты не можешь переступить еще раз? Говинда said, well, when I came in, I'm coming in to give you some service, but to go out, I'm just going out, you know, I'm not giving you any service. И Говинда объяснил, я переступил через тебя лишь ради того, чтобы совершить служение, но теперь, переступая обратно, теперь мне не надо совершать никакого служения, я не имею права переступать через тебя. So he broke a rule and regulation. He stepped over the body of Lord Chaitanya. То есть в первом случае он нарушил правила предписания, переступая через тело Господа Чайтаньи. But there's no offense because he did it to do devotional service. Но оскорбление при этом он не совершил, потому что это было сделано ради совершения преданного служения. But he wouldn't step over him again to just go and take his own prasad. Но поскольку во втором случае ему нужно было бы просто идти кушать, не совершая никакого служения, он не стал совершать это. That would be an offense. Поскольку в этом случае это было бы оскорбление. So this is a good example of how sometimes we have to disregard rules and regulations for a higher purpose. Вот яркий пример того, как иногда мы отвергаем правила предписания ради высшей цели. If we're too much attached to the rules and regulations, then it destroys our devotional service. Поскольку если мы будем сильно привязаны к правилам предписаниям, это разрушит в какой-то момент наше преданное служение. There's another example in Chaitanya Charitamrita. Вот еще другой пример из Чайтаньи Чаритамриты. The devotees had all come from Mayapur to come for they had come to attend the Rath Yatra in Jagannath Puri. From Mayapur. Другой пример связан с тем, как преданные шли из Майпура в сторону Джаганатхапури, чтобы принять там участие в Радхаятре. Every year the devotees would all come from Navadvip to meet Lord Chaitanya, and they would gather there in Jagannath Puri, Lord Chaitanya would receive them. Каждый год преданные Навадвипы уходили из Навадвипы в Джаганатхапури и собирались там, чтобы встретиться с Господом Чайтаньей. So Lord Chaitanya would give them all when they all came, he'd give them all flower garlands, put sandalwood paste on their head, and they'd feed them all prasadam. Когда они все вместе собирались возле Джаганатхапури, Господь Чайтанья лично служил им. Он надевал им гирлянды цветочные, он наносил им на лоб сандаловую пасту и лично раздавал им прасаду. So the king of Puri, Maharaj Prataparudra, he was watching and he was surprised. And he said, what? How is it they're taking prasadam? When you come to a holy place, you're supposed to fast the first day. You're supposed to shave your head and fast for a day. И когда это увидел царь Пури, Махарадж Пратапарудра, он очень удивился и сказал, как это возможно, это оскорбительно, потому что человек, приходя в святое место, должен сначала побрить голову, потом поститься целый день, а они едят прасад. They're not following the rules and regulations of visiting the holy place. Они не соблюдают правила и предписания посещения святых мест. But Sarvabhauma Bhattacharya explained to the king, said, no. He said, listen, he said, look, Lord Chaitanya with his own hand is feeding them prasadam. Но Сарвабхаума Бхаттачарья объяснил Махараджу Пратапарудре, смотри, здесь сам Господь Чайтанья раздает своими собственными руками прасад преданным. He said, the scriptures, they give an indirect instruction that we should fast for a day when we come to the holy. The scriptures, they give an instruction which is indirect. That's an indirect, it's not a direct instruction. В данном случае это предписание является не прямым, не непосредственным о том, что приходя в святое место, нужно поститься целый день. He said, but the Lord Chaitanya, who is the personality of Godhead himself, he's the source of the scriptures, and he's coming and saying, take prasadam. В данном случае Господь Чайтанья, который является олицетворением всех принципов религии, сам приходит и сам раздает прасад своим преданным. So, what do you do? No, the scriptures say I should not take prasadam. Так что же делать? С одной стороны, Веда говорится,
нельзя есть просад, приходя в святое место. But Lord Chaitanya, Krishna, is the source of the Vedas. He's saying, here, take prasada. Но с другой стороны, сам Господь Чайтанья, который является самим Кришной, олицетворением Вед, дает просад и говорит, ешь. So the power of transcendental love is greater than all rules and regulations. Сила трансцендентной любви выше правил и предписаний. So like this, for a higher purpose, the lower rules and regulations can be disregarded. When there is a higher purpose, the lower principles, like rules and regulations, can be ignored. Ради высшей цели, ради высшего принципа, более низкие принципы, такие как правила и предписания, могут быть отвергнуты. So these kind of things take some intelligence to understand all of these, how to apply these different principles. Поэтому требуется особый разум, в каких случаях применять различные принципы. That intelligence comes from the heart. Understanding by the grace of the Lord. И этот разум, это понимание приходит из сердца по милости Верховного Господа. Everything is revealed from the heart by the grace of the Supreme Lord. Все проявляется из сердца по милости Верховной Личности Бога. One has to be, we have to be pure, we have to be surrendered to the Lord to get that kind of instruction from Him. Но мы должны быть чисты и мы должны быть преданы Господу, чтобы получить такие наставления, такие указания. Krishna knows what's in everyone's heart. Кришна знает сердца каждого. And he is fulfilling everyone's desire. И он выполняет желание каждого. And if we desire, if we're sincerely desiring to understand him and to come to him, he will give us the proper direction, the proper instruction. Если мы искренне имеем желание понять его и прийти к нему, он из сердца даст наставление, как это сделать. But if we have some material thing in mind, we're thinking something else, we have some desire for wealth, power, fame, Krishna also can give these things. Но если у нас в сердце лелеются какие-то материальные желания, если у нас есть определенное желание достичь богатства, силы, славы, без проблем Кришна выполнит их. We have to keep our mind focused on that one pure thing, the one pure thing, surrender to. Но мы должны сосредоточить свой ум на одной единственной вещи, чистая любовь к Кришне. We want nothing else but devotion of service, birth after birth. И ничего, кроме преданного служения, жизнь за жизнь. Айна датануджа кинкарам патитамам вишами бабам бутво крипая тава падапам таджастита джули садришам бихам. О Son of Maharaj Nanda Krishna, I am your eternal servant. And though I am so, somehow or other I have fallen into this ocean of birth and death. Please pick me up and fix me as an atom at your Lord's feet. О сын Махараджананда Кришна, я твой вечный слуга, но так уж случилось, что я пал в океан рождения и смерти. Пожалуйста, вызвали меня из этого океана смерти и сделай одной из пылинок у твоих лотосных стоп. Lord Chaitanya has given us the synopsis of Krishna conscious philosophy in the Shikshastikam prayers. Господь Чайтанья дает нам высшее понимание философии в молитвах Шикшаштики. Our whole life is prayer. Вся его жизнь была молитва. Muslims, they pray 5 times a day. Мусульмане молятся 5 раз в день. Christians, they pray usually on Sunday. Христиане молятся обычно по воскресеньям. But devotees are constantly praying. Но преданные молятся постоянно. Kirtaniya Sadahari. We're always praying to Krishna. Kirtaniya Sadahari. Мы всегда прославляем, молимся Кришне. Any questions? Вопросы? Хорошо. А вот иногда преданные в Экадаши держат сухой пост. То есть иногда преданные как бы просто постятся, не едят зернобобовые. Дает ли это какое-то преимущество сухой пост? Иногда вот так, ну как бы там рекомендуют сухой. Что Прабхупада потом говорил? Prabhupada never really instructed very much about this fasting.
А Прабхупада никогда не давал каких-то особых наставлений насчет этого поста. He told us about the Kalasi feast. Он говорил нам о пире на Экадаше. Prabhupada, when Prabhupada was preaching, you know, we're all new devotees. Prabhupada wanted to encourage us in Krishna consciousness. And he said, fasting means feasting. И Прабхупада имел дело с новичками, он старался вдохновить нас постоянно. И поэтому он говорил, пост значит пир. Хорошо, скажите, как лучше пользоваться этой молитвой, свои молитвы придумывать и стараться проникнуться в настроение тех молитв, которые содержатся в песне перед писанием? То есть что приоритетнее? Собственное настроение молитвенное развивать, либо пытаться понять настроение чали. We have to hear the prayers of the previous acharyas. We have to learn from them what is the proper mood to pray. Для нас важнее понять настроение предшествующих ачарьев и понять, погрузиться в то настроение, которое они крутили. Before we try to make attempts to pray ourselves, we should hear from the prayers of other great devotees. We learn from them. Прежде чем мы разовьем свое молитвенное настроение, мы учимся этому через молитвы предшествующих ачарьев. Вопрос интересный. Я вот, мне мама в юности еще, когда там мне было трудно, она дала молитвы христианские. Я продолжаю так же вот молиться, как она вот дала эту молитву. Я продолжаю молиться, и чтобы приобрести милость и защиту Иисуса Христа и себе поговорится. Вот. Это нормально, я так же потреблю все прочее, но это нормально, продолжать молиться, прощать Иисуса Христу и себе поговорится. Совмещать. Your Holiness and my younghood, my mother gave me advice me to chant Christian prayers in some situations. Some endurance for many years now. I constantly chant sometimes Christian prayers for obtaining mercy of Jesus Christ, the Mother of Christ. So is it normal for me? Should I of course I chant the mantra Mahamantra, but also sometimes I chant Christian prayers. Is it normal for me? Is it normal for you? Well, maybe normal for you. I don't know if it's normal for all devotees. Ну, наверное, для вас это нормально. Не знаю, как это нормально для всех преданных было. It's a question of how you consider Lord Jesus Christ. How do you consider him? Do you consider him as a pure devotee, as a pure the Son of God? Все зависит от того, как вы относитесь к Иисусу Христу. Если вы считаете его чистым преданным сыном Бога. And do you consider how do you see him in relationship to Prabhupada and Krishna? То есть в зависимости от того, какое он положение занимает в свете Прабхупады и Кришны для вас. Generally we should be faithful to a particular line, a particular personality. If you're saying they're all you're going to Lord Jesus and then at the same time you're praying to Krishna. There's some mixing there. It's not totally, it's not properly focused. We should be very fixed on which person you're calling to and whose mercy you're trying to achieve. Есть такой важный момент, что мы должны сохранять верность определенным личностям духовным, которые ведут нас. Поэтому здесь возникает некоторое смешение. С одной стороны, если вы молитесь Христу и хотите прийти к Христу, с другой стороны, вы молитесь Кришне или хотите быть Кришне. То есть получается ум не сфокусирован, не сконцентрирован. То есть должна быть какая-то конкретная личность, которой вы молитесь, которой вы хотите прийти в конечном итоге. Yeah.
If you read the verse Bhagavad Gita, Vaya Vasayatmika Buddhi, Eke Hakuranandana, Bahushakahi Anantascha Buddhayo Vaya Vasayanam. That those who are on this path are resolute in purpose and their aim is one. But those who are irresolute, then their intelligence is many branched. So I think, you know, you're becoming alert, your attention is becoming splayed. It's not focused totally on Krishna. There's some, you know, you alert a bit to Jesus and back to Krishna. В Бхагавад-гите, в этом стихе говорится о том, что те, у кого однонаправленный разум, успешно и достигают своей цели. Те же, кто не достигают цели, их разум многоветвист. Поэтому здесь нужно четко разделять, кому вы идете, то есть за кем вы следуете. Sometimes Prabhupada would be tolerant of our Christians. You know, he would say, Jesus Christ, he is also our guru. Часто Шрила Прабхупада был толерантен, терпим в разговорах с христианами и упоминал о том, что да, Иисус Христос наш гуру. You know, he sacrificed his life for the sin for others, so that others. Поскольку он пожертвовал свою жизнь, чтобы избавить от грехов других. But that was in a particular circumstance where he was meeting with Christian priests. One time in Australia, Prabhupada had been invited to a monastery where a number of Christian monks were living. And at that particular time, then he spoke like that. Это было, когда Шрилу Прабхупаду однажды пригласили в один христианский монастырь, там было очень много вот этих священников, как раз он говорил там об этом. But generally, he expected devotees to be focused on Krishna, that if you worship Krishna, you don't have to worship other gods. Но от преданных вообще-то ожидается главным образом, что они сконцентрированы на Кришне и не поклоняются кому-то еще. Yeah, because of your birth, because of your upbringing, you have some attachment for Jesus and for these Christian prayers. Возможно, ваше рождение, культура, в которой родились, оно имеет связь, привязанность к христианству. But that's a secular religious faith. I mean, you know, you were born into that situation. You didn't pick that faith of your own choice. Но это просто как бы навязанная вера, то есть вера, связанная с рождением, и она не имеет отношения к вашему личному сознательному выбору. Of course, by your karma, according to your previous karma, you're put into that situation. It's not all chance. Это имеет отношение к прошлой карме, то что человек, вы попадаете в такую определенную ситуацию, в такую культуру и так далее. But you have to understand Krishna consciousness is beyond all of these secular faiths, all these different religious traditions. Но сознание Кришны выше всех этих вер и каких-то материальных, вернее, религиозных традиций. Ваше свидетельство. Я основывался на 109-м псалме в откровениях царю Давиду, где там было сказано, что и сказал Господь Господу моему, сиди одесную у меня, покуда не положу врагов. Я не переведу это. Не надо переводить. Но там еще было сказано, что ты будешь генералом среди священников. И основываясь на том, что Господь Читание сказал, мой генерал придет и распространит святое имя. Я вот на основе жизни вот на этом. Мой генерал придет и распространит святое имя по всей земле. Quote in Bible that it's from one psalm that described one chief commander of army will come soon, and the Lord Chaitanya also come that soon will come my chief of commander of army, and this is giving me some inspiration. Well, Prabhupada is actually the Senapati, he's the commander of the army. Шрила Прабхупада уже очевидно является этим главнокомандующим, можно предаться ему без очевидным образом. Okay. Anyway, we can discuss. We have to stop for this. We're gonna have to open the restaurant. Итак, мы должны закончить, поскольку в 9 кафе должно открыться. Okay. Они сказали в 9 закончить. Они сказали без 10 и все должно быть закончено. Хорошо. Шрила Прабхупада ки чай.
Okay.